30 августа 2017 года. Какие-то странные вещи происходят в Крыму. То сели, вдруг совершенно неожиданным образом сходят на автомобили, которые тоже красиво так выставляются в позе домино. То взрывы происходят в море, прямо в Ялте, напротив Воронцовского дворца. И никто не знает, что это был за взрыв. Все бы ничего, но ведь в это время в Крыму находился президент Российской Федерации. Он находился 18 и 19 августа 2017 года. Когда улетел президент из Крыма, я не знаю. Знаю только, что 23 августа произошел взрыв в море. И вот в МЧС пока не могут объяснить, что взорвалось в море напротив Воронцовского дворца. Есть видео, и вот я вам хочу показать это видео. И как вы видите, неизвестный предмет взорвался напротив Воронцовского дворца 23 августа. Но и вы видите, что человек намеренно снимал этот взрыв. То есть кто-то, кто заранее знал, был предупрежден и стоял, фиксировал взрыв в море. И потом тут же выложили в сеть. А что это значит? А это значит, что кому-то что-то показывают. Мы, конечно, не можем определить всей такой подковерной, тонкой игры Крыма с Кремлем или наоборот внутри самого Крыма. Но, однако же, я вам хочу сказать, это какой-то прям теракт получается в Крыму. И никто об этом ничего не знает. И с чем бы это было не связано, но это опасно для жизни, как вы понимаете, и близко. Вы посмотрите расстояние, на котором произошел этот взрыв от берега. Но менее километра, так это точно. А что это значит? Ну, это значит, а взорвись оно ближе. И вообще, как бы, получается, что ни МЧС, ни ФСБ не дало никакой реакции, и не было даже реакции от местных властей. И ведь возможно, что в это время президент еще был в Крыму. Потому что, ну, не приезжает же президент на 1-2 дня. Хотя, видите, этого мы не можем утверждать, потому что этого я не узнавала и не знаю. Но известно только, что взрыв умышленно демонстрировался, и кому-то эта демонстрация была нужна. Но жителям Крыма ничего не угрожает, как сказал Аксенов, когда сели первые, сошли. Вот он сказал, под Судаком сели были, если вы помните, да, это Кизилташ, Краснокаменка, Щебетовка. Вот тогда это был как бы первый такой вот толчок нестабильности в Крыму. И тоже кто-то что-то кому-то показывал. Хотя многие не согласны с тем, что вот такие вот, скажем, взрывы или еще что-то, они просто покупные. Это же элементарные вещи. Вот хочу вам пока почитать то, что написано в прессе по поводу взрыва, и чтобы вы понимали, о чем идет речь. Статья была написана и выложена в сеть 25 августа, то есть 23-го взрыв произошел, и 25-го только выложили. Потому что ждали, вероятнее всего, реакцию МЧС, реакцию главы государства, в смысле Крыма, но ничего не было. И вот статья так называется. В МЧС пока не могут объяснить, что взорвалось в море напротив Воронцовского дворца в Ялте. Вот видео здесь тоже есть. Вот. По словам очевидцев, неизвестный предмет взорвался в море напротив Воронцовского дворца 23 августа. В МЧС ситуацию не прокомментировали. Данных о пострадавших пока нет. Видео случившегося разместили крымчане в соцсети. По версии свидетелей, в море могла взорваться бомба. Территорию оцепили, на место прибыла пожарная машина. При этом в МЧС Крыма предупредили, что в Ялте не проводились меры по устранению взрывоопасных предметов.
То есть, понимаете, если бы не крымчане не выложили этот взрыв в соцсети, то, вероятно, ничего бы и не было, и все бы об этом замолчали. Единственное, что хочу сказать, что, конечно, в Крыму вот такие вещи сами по себе не происходят. Тем более взрыв снимали, фиксировали, для того, чтобы потом выложить в сеть и показать кому-то. То есть это делается кому-то. В основном, конечно, это одни силовики показывают другим что-то. Но у них свои, наверное, есть какие-то разборки, в результате чего один показывает силу другому, или что он может сделать. Да? Так вот, чтобы предотвратить такой, допустим, теракт в городе Ялта, то есть должен будет кто-то кому-то уступить, чтобы вот этого не было. Поскольку, видите, взрыв был в море, но это явно, я говорю, демонстрация силы с чьей-то стороны. А если бы мы этого не увидели в Ютубе, то наверняка, я хочу сказать, что никто бы ничего бы и не сказал. Ни МЧС не сделали бы заявление, что они не в курсе, ни кто-то другой. А почему не было в этом фонтана? Поэтому в Крыму не так-то все спокойно, как пытаются это показать. На самом деле лето в Крыму было тяжелым. Оно было тяжелым не только по, скажем, по нехватке отдыхающих, что люди, те, кто сдает свои квартиры, гостиницы, они недостаточно, скажем, наполнили свои карманы деньгами, но еще и потому, что вот продукты были дорогие, с одной стороны, с другой стороны, вот такие какие-то перепады с электричеством, с водой, ну и здесь еще и взрыв вдобавок, и сели, сошли, тоже интересное событие. Вообще немножечко так, как бы чертовщинка такая творится в Крыму. Вероятно, делят власть. И не по-детски делят власть. У каждого своя песочница. Вернее, песочница одна, а куличики у всех разные. И вот они ломают одни куличики, забирают одни у других куличики. Ну, такова уже подковерная игра в Крыму. Я Таня Карацуба, Сеид Бурхан. О боже! Вот она. О боже! Ой, как страшно! Она под водой. Цепили, на место прибыла пожарная машина. При этом в МЧС Крыма предупредили, что в Ялте не проводились меры по устранению взрывоопасных предметов. То есть, понимаете, если бы не крымчане не выложили этот взрыв в соцсети, то, вероятно, ничего бы и не было, и все бы об этом замолчали. Единственное, что хочу сказать, что, конечно, в Крыму вот такие вещи сами по себе не происходят. Тем более взрыв снимали, фиксировали, для того, чтобы потом выложить в сеть и показать кому-то. То есть это делается кому-то. В основном, конечно, это одни силовики показывают другим что-то. Но у них свои, наверное, есть какие-то разборки, в результате чего один показывает силу другому, или что он может сделать. Да? Так вот, чтобы предотвратить такой, допустим, теракт в городе Ялта, то есть должен будет кто-то кому-то уступить, чтобы вот этого не было. Поскольку, видите, взрыв был в море, но это явно, я говорю, демонстрация силы с чьей-то стороны. А если бы мы этого не увидели в Ютубе, то наверняка, я хочу сказать, 30 августа 2017 года. Какие-то странные вещи происходят в Крыму. То сели, вдруг совершенно неожиданным образом сходят на автомобили, которые тоже красиво так выставляются в позе домино, то взрывы происходят в море, прямо в Ялте, напротив Воронцовского дворца. И никто не знает, что это был за взрыв. Все бы ничего, но ведь в это время в Крыму находился президент Российской Федерации. Он находился 18 и 19 августа 2017 года. Когда улетел президент из Крыма, я не знаю. Знаю только, что 23 августа произошел взрыв в море. И вот в МЧС пока не могут объяснить, что взорвалось в море напротив Воронцовского дворца.
Есть видео. И вот я вам хочу показать это видео. И как вы видите, неизвестный предмет взорвался напротив Воронцовского дворца 23 августа. Но и вы видите, что человек намеренно снимал этот взрыв. То есть кто-то, кто заранее знал, был предупрежден и стоял, фиксировал взрыв в море. И потом тут же выложили в сеть. А что это значит? А это значит, что кому-то что-то показывают. Мы, конечно, не можем определить всей такой подковерной тонкой игры Крыма с Кремлем или наоборот внутри самого Крыма. Но однако же, я вам хочу сказать, это какой-то прям теракт получается в Крыму. И никто об этом ничего не знает. И с чем бы это было не связано, но это опасно для жизни, как вы понимаете, и близко. Вы посмотрите расстояние, на котором произошел этот взрыв от берега. Но менее километра, так это точно. А что это? Что-то они просто покупные. Это же элементарные вещи. Вот хочу вам пока почитать то, что написано в прессе по поводу взрыва. И чтобы вы понимали, о чем идет речь. Статья была написана и выложена в сеть 25 августа, то есть 23-го взрыв произошел, и 25-го только выложили. Потому что ждали, вероятнее всего, реакцию МЧС, реакцию главы государства, в смысле Крыма, но ничего не было. И вот статья так называется. В МЧС пока не могут объяснить, что взорвалось в море напротив Воронцовского дворца в Ялте. Вот видео здесь тоже есть. Вот. По словам очевидцев, неизвестный предмет взорвался в море напротив Воронцовского дворца 23 августа. В МЧС ситуацию не прокомментировали. Данных о пострадавших пока нет. Видео случившегося разместили крымчане в соцсети. По версии свидетелей, в море могла взорваться бомба. Территорию это значит. Но это значит, а взорвись оно ближе. И вообще как бы получается, что ни МЧС, ни ФСБ не дало никакой реакции, и не было даже реакции от местных властей. И ведь возможно, что в это время президент еще был в Крыму. Потому что, не приезжает же президент на 1-2 дня. Хотя, видите, этого мы не можем утверждать, потому что этого я не узнавала и не знаю. Но известно только, что взрыв умышленно демонстрировался, и кому-то эта демонстрация была нужна. Но жителям Крыма ничего не угрожает, как сказал Аксенов, когда сели первые, сошли. Вот он сказал, под Судаком сели были, если вы помните, да, это Кизилташ, Краснокаменка, Щебетовка. Вот тогда это был как бы первый такой вот толчок нестабильности в Крыму. И тоже кто-то что-то кому-то показывал. Хотя многие не согласны с тем, что вот такие вот, скажем, взрывы или еще